Коммунистическая партия Украины проходит в парламент. Согласно данным Института исследований регионального развития, ее рейтинг сейчас составляет 5,6%. В Верховную Раду наступного скликания может пройти до 8 партий. Переходят в межу проходного барьера такие партии, как громадянская позиция Анатолия Гриценко 6,2, Сильная Украина, Тегибка 5,8, Народный фронт 5,6. КПУ 5,6, Свобода 5,2. Позитивная динамика электоральных рейтингов КПУ обусловлена действием объективных социологических факторов. Когда оппоненты Компартии говорят, что коммунисты не пройдут, наоборот, это консолидирует избирателя КПУ. Даже без развертывания агитации в условиях информационного шума достаточно информации у медиа, что КПУ не запретили. И партия сегодня участвует в выборах, этого для традиционного избирателя КПУ достаточно, чтобы он пришел на выборах. Если компартия проходит на выборы, значит действительно в стране прошли честные выборы, и значит, они смогли пройти день голосования, и спойлеры не откусили у них несколько процентов при подсчете голосов. Добавить голосов Компартии могут избиратели, мнение которых осталось за скобками социологических исследований, так называемые отказники. Их по разным подсчетам 20-30% процентов от общего количества избирателей. У коммунистов очень высокий, большой скрытый электорат. Мнение людей многих не учитывается, много отказников. Очень много отказников на востоке Украины. А часть из них, понимаете, разочарованные у партии региона, как вы понимаете, переток электората, это было естественно, я вам это абсолютно точно могу сказать, все равно уходили коммунисты, даже, может быть, если они были не совсем их симпатиками. А в нынешних условиях никуда не делись те люди, которые не приняли Майдан. Это нужно понять, их очень много. Упрочить успех коммунистов могут и мягкие приверженцы левой идеи, которая переживает Ренессанс. Коммунисты пошли в рост. Кто вызывает его? Власть и не на вывеску. А методы остались прежние. По-прежнему используется один ресурс, нагибание, только теперь пугают уже там добровольческими батальонами. Фактор фальсификации на выборах, я говорю об освобожденных районах Донбасса, процент корректировки народного волеизъявления будет достаточно высок. Для КПУ основная угроза в том, заключается в том, что пропуск еще и результат могут следовать. Против прохождения коммунистов в парламент могут сыграть именно непарламентские методы борьбы с ними и использование властью административного ресурса. Когда горит зеленый свет кандидатам от власти, когда в голосовании широко используют бюджетников. Критерием качества этих выборов станет то, как поведет себя власть в ночь подсчета голосов. Закон иллюстрации подписан, но еще не опубликован. Виза под документом ⁇ рискованный для президента шаг ⁇ считает политолог Кость Бондаренко. Под гаранта заложена мина. Он рискует остаться без силовиков и дипломатов. Если применить этот закон, то на улице останутся завтра не только миллион чиновников. Но фактически армия Украины останется без генералитета, полковников и даже подполковников. Фактически украинское, украинское государство останется без силовиков, украин, без спецслужб. Украинское государство останется без дипломатической машины. Нам некого будет поставить фактически во главе Мида, вот, потому что фактически все начиная от министра иностранных дел, его заместителей, дипломатов и так далее, подпадают под этот закон. В первом чтении Рада приняла антикоррупционные законопроекты. В нашем государстве их сложно реализовать, да и вряд ли будут пытаться, считает политолог Искандер Хисамов. Власть не заинтересована в широкомасштабной борьбе с коррупцией. Управляет сейчас страной во многом несистемная общество, так сказать, или не систематизированное общество. Это нечто такое. Потому что и закон об очищении власти, и законы, вот этот антикоррупционный пакет большей части. И даже вопросы евроинтеграции были все приняты нынешней властью, эти решения, под большим давлением и угрозой горящих шин. Вот. И э, они пытаются вся, всячески увильнуть. Я уверен, что, например, э, тот же президент, который подписывает этот, э, этот закон об очищении власти, очень надеется, что Венецианская комиссия его типа забадает. И можно будет отложить э, в долгий ящик. У власти же сегодня все мысли о выборах. Для премьера главное усидеть в кресле. Для президента посадить в него другого человека, говорит политолог Михаил Погребинский. Для Яценюка важно еще до парламентских выборов заключить с Порошенко коалицию. Поэтому ему надо сейчас заключить коалицию с Порошенко, по которой будет оговорено, что премьером остается Яценюк. Ну а Порошенко это совсем не нужно. По большому счету, Порошенко бы выгодно получить качество. либо самому большинство в следующем составе парламента, либо в крайнем случае там добавить до, до этого большинства, вот если пройдет гибко, вот, вот эту партию, и таким образом будет изображаться как бы как бы изображаться такое единство страны. Борьба за власть в Украине продолжается. Только вот пойдет ли она на пользу стране? сравнивают настроение киевлян за 4 месяца с мая по сентябрь. Выяснилось, что за это время количество неудовлетворенных жизней увеличилось на 24%. В эмоциональном фоне лидируют тревога и надежда 43 – 43 и 33% соответственно. За ними следует оптимизм 20 – 20% и растерянность – 19%. Несколько выросло число потенциальных оптимистов, потому что как бы прекращение боевых действий, вот, оно говорит о том, что в общем-то некий оптимизм, в обществе появился. Но я думаю, это показатель временный. Жизнь это тоже расставит на своих местах. Никуда не делись ни растерянность, ни страх, ни уверенность, ни пессимизм. Все это остается достаточно высокий. Это попадает в топ скажем, тех чувств, той палитры чувств, которые испытывают на сегодняшний день наши граждане. Страх вооруженного конфликта – 63%. Страх перед ростом цен и инфляцией – практически столько же. Страх потерять работу 29%. Страх перед нестабильностью гривны 20%. На сегодняшний день 49% киевлян ощутили на себе влияние кризисных явлений в экономике. Количество жителей столицы, которые ощутили влияние кризиса в экономике, 49%. В то время как те, кто не почувствовал 5%, частично ощутили влияние кризиса, 44%. процента есть моменты, по которым мы можем констатировать, когда заходишь в магазин, ты общаешься с людьми на рынке. Они говорят, что э, говорит все цены-то, цены-то стали выше. Одним из самых серьезных показателей является то, на чем экономят люди. Если они реже ездят за границу, это одно. А вот если экономят на идее лекарствах, это уже показатель резкого падения уровня жизни. Что последние люди перестают делать? Это кушать и лечиться. Так вот мы имеем ситуацию, в которой 42% киевлян экономят на продуктах питания и на, на, на лекарствах, и 21% на лекарствах. Это вообще цифры катастрофические. А вот оценка столичной власти за первое 100 дней работы весьма оптимистично, отмечают социологи. Она оказалась лучше, чем ожидали у 2% киевлян, оказалась такой, как ожидали у 41%, оказалась хуже, чем ожидали у 35% и затруднилась ответить 22% жителей столицы. Идет амортизация кредита доверия. Большая часть украинского общества выступает за мирное решение конфликта на востоке страны. Они не видят перспектив в военных действиях. Соответственно, популярную мирную риторику используют много партий перед выборами. Президент поднял вдруг эту идею после президентских выборов. Снова же так и свой прапор и говорит, что я принесу мир. Эту идею будут поднимать и в той или иной мере эксплуатировать фактически все силы, кроме Народного фронта Яценюка кроме партии Свободы, ну, потенциально парламентские силы, и там древнейшие силы, которые не имеют парламентских перспектив. Но я думаю, что на самом деле э бачить это мир как и в какой-то иной мере, переважно те партии, которые все таки были выбраны на півдні на сходе Украины. Именно такой политической силой является Компартия Украины. Что же отличает ее программу мира от других? Прогнозируя события в стране, коммунисты предложили выход из сложной ситуации задолго до начала АТО, когда в Донецке и Луганске шли волнения. Мы были действительно первыми, кто полный голос, заговорил про это, хотя было достаточно сложно. И І одна із проблемних питань цього полягає в тому, що саме за справедливу позицію, правильну позицію компартії влада вдалася до того, що вона в судовому порядку хоче заборонити її діяльність. Отже, виникає логічне запитання. Якщо сьогодні з такої ж ідеї, якою ми виступали починаючи з березня місяця, виступає сьогодні і президент держави, то логічно, чому ж так? Чому ж судять партію за те, що вона виступала з такою, виступала з такою ідеєю? Як бачимо, логіки тут немає. Задание коммунистов сейчас – предложить альтернативную позицию избирателю. Первая позиция их программы – обеспечить мир, остановить братоубийство, очертить круг противоречий и устранить их, особенно путем конституционных перемен и децентрализации, широкой самостоятельности регионов. Из тех, кто сегодня в парламенте, я считаю, что мы абсолютно последовательно занимали, занимаем позицию, что все конфликтные ситуации в Украине должны решаться исключительно мирным путем. Война сегодня наносит колоссальный ущерб, как и экономике, так и в принципе гражданскому обществу. Каждая копейка, вложенная в военный бюджет, наносит дополнительный ущерб в экономическом плане для нашей страны и без того переживающий непростой период сегодня. Еще одно отличие Компартии от других это то, что коммунисты подвергались преследованиям и политическому давлению, подмечает политолог Антон Финько поскольку компартия таки или иначе э, столкнулась с такого рода прессингом с такого рода давлением, то соответственно можно сделать вывод, что э, ее позиция по этим вопросам вызывает напряжение и недовольство действующей власти в то время когда иные политические силы выдвигающие миротворческое, миролюбивые лозунги э, такого рода недовольства почему-то не вызывают. Но есть и другие политические силы, откровенные партии войны, которые открыто призывают к масштабному противостоянию, вооружают частные батальоны от имени государства. И эти политические силы, рвущиеся в парламент, опасны для страны, говорит Петр Симоненко. Когда особливо украинские политики, вы знаете, что один из них, что одна из них заявила, что вы отправляетесь в зону, а то и вы на вис должны быть третьей мировой войны. Як взагалі можна про таке сьогодні говорити громадянам України? І це заявляють ті, хто йдуть на вибори і говорять, що вони хочуть влади. Як можна їм давати владу сьогодні громадянам України, щоб вони визначили місце України на вістрі третьої світової війни? Эту несозидательную позицию украинских партий лидер КПУ обсудил на встрече с делегацией ПАСЕ в Киеве. Если выборы будут успешны для партии войны, они уже будут говорить подобные вещи, прикрываясь тем, что избраны народом. Также он объяснил, почему власть пыталась запретить Компартию, перекрыла доступ коммунистам к выступлениям с парламентской трибуны и в СМИ. Если в условиях ныне действующей Конституции Компартия будет иметь большинство, то мы обязательно остановим эту войну. Обязательно остановим эту войну. Второе. Мы, естественно, будем все делать, чтобы сохранить территориальную целостность Украины. И поверьте, что при коммунистах Донбасс и Луганск не будут уходить из Украины. Сейчас ситуация очень опасная на территории Украины, потому что у нас сбывается прогноз. Луганская и Донецкая область – это уже украинское Приднестровье. Наконец, принципиальное отличие мирного плана коммунистов от других, что его не захотели слушать в Украине, говорит политолог Андрей Золотарев. И с большим вниманием его выслушали в Страсбурге, в Берлине, в Париже, представители европейских левых, европарламентарии, нежели вот к этому готового было прислушаться украинской власти. По сути, ничего не удивительного в том, что созвучные мирному плану КПУ позиция озвучила канцлер Германии Меркель. Ну, но в Германии, в отличие от Украины, по крайней мере, к мнению позиции, э, э, к оппозиции прислушивается. Сегодня в Компартии говорят, что необходимо воспользоваться достижениями минских договоренностей, упрочить позиции минского протокола. Иначе после выборов на Востоке можно ожидать нового обострения.